Доброе утро! Это не просто слова, это состояние души. После тяжелого рабочего дня так хочется провести вечер в уютной домашней обстановке, посидеть с близкими у камина, почитать любимую книгу. Сегодня мы с вами для нашего отдыха сделаем камин и превратим вот в такую коробочку для компьютерных дисков в светильник. Камин, который мы сейчас видим, на первый взгляд мало чем отличается от оригинала, а тлеющие угольки – это всего лишь скотч. Решили сделать из брусков, обшили бруски, обшил фанерой, а фанеры уже обложили на церезит. Вот эта плитка. Плитка эта продается. Здесь есть натуральные угли и в то же время есть простые деревяшки. Они обклеены простым светоотражающим скотчем. И, конечно, есть огоньки. Огоньки горят, это опять-таки елочные игрушки, гирлянды елочные. Это простые, как говорится, пенопластовые, они продаются. А это уже из пенопласта супруга вырезала, и захотела, чтобы здесь были буквы ВВ, Виднер Валентина. Светильник – это отличное украшение и дополнение столика в гостиной. Для его изготовления необходимы фантазия и коробочка для компьютерных дисков. Я взял штапики фигурные, нарезал, вниз фанерку, в нее вставил патрон, а это она уже из дисков. Если вы заметили, это диски. Из дисков лампочка. Здесь, как говорится, украсила, разукрасила. Вот получилось. Ничего сложного, но красиво. Желание Валентины иметь большие настенные часы в гостиной супруг Альберт с легкостью превратил в жизнь. Она купила потолочный один, для люстры, который продается. От него отрезала кольцо. Это кольцо применили сюда, для цветка. А остальное вырезали и сделали часы. Не выбрасывать, а чинить, не покупать, а делать – это то, что всегда в моде. Придерживаемся этого правила и начинаем день с добрых дел. Успеха во всем!